Анімалотерапія, її ще називають зоотерапією, це вид терапії, що використовує тварин і їх образи для надання психотерапевтичної допомоги. Іпотерапія лікування захворювань, таких як аутизм, синдром Дауна, затримки в розвитку, ДЦП за допомогою регулярного спілкування з кіньми і верхової їзди, каністерапія спілкування хворих із собачками. В нашому місті на високому рівні працюють ці дві реабілітаційні методики. Іпотерапевт Олеся Марчук розповідає, як кінь майже вилікував одного із пацієнтів самая яркая вот речевая ситуация это была э, с мальчиком Андреем Ищенко, который 6 лет не разговаривал, буквально каких-то пару таких примитивных слов у него было, и сейчас он учится во втором классе, он хорошист, вот, тянется к отличнику, читает уже, к сожалению, речь еще немножко затянутая, но он уже полностью разговаривает нормальными предложениями. Ініціатори семінару громадська організація Берегиня Полісся за підтримки Одноіменного обласного благодійного фонду та Житомирської обласної держадміністрації запросили колег із Києва щоб обмінятися досвідом та проінформувати громадськість про метод анімалотерапії в роботі з дітьми з особливими потребами. Семінар розчитан для того, щоб звернути увагу на лечение детей с особенными потребностями на реабилитацию с помощью анималотерапии, так как эта реабилитация дает очень серьезные, хорошие, позитивные результаты. Детки, которые занимаются с помощью анималотерапии, мы, члены Международной ассоциации по ипотерапии, имеют очень серьезные результаты. Начинают ходить, начинают говорить. Я сторонник уже достаточно давний, сторонник. Введение в комплексную терапию вот этих проблем с развитием таких детей, введение различных форм анималотерапии. В частности, мы начинали с дельфинотерапии. Кроме того, моя спутница, доктор философии в области психологии Татьяна Черная, будет здесь обсуждать вместе с коллегами проблемы так называемой сенсорной интеграции. У маленьких деток иногда бывает отсутствие, как бы, понимаете, или разлады, разлады с чувствованием, с объединением чувств, с интеграцией их. Вот. И анималотерапия, и как она будет рассказывать о кинезитерапии, игровой кинезитерапии, это все будет способствовать, собственно, улучшению состояния этих деток.